Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Hardreset.info. Перед нами Oppo Find X3 Lite, и в этом видеоролике мы вам покажем, как на данном устройстве навести и настроить будильник. Для этого мы открываем приложение, которое называется «Часы». Оно обычно находится в папке «Инструменты». Если его здесь нету, можно его просто найти где-то на экране. Оно вот такое вот темное. Заходим в него. И здесь у нас есть пункт «Будильник» в левом верхнем углу. Чтобы создать новый будильник, справа снизу нажимаем на плюсик. Выбираем время, когда наш будильник будет звенеть. К примеру, давайте там в 7:30. Выбираем также название нашего сигнала. Название у нас будет выводиться на экран при звонке. К примеру, там можно вписать здесь «Работа». Тогда, когда у нас будет звонить будильник, у нас на экране будет появляться надпись «Работа». Также у нас здесь есть настройка мелодии. Можно выбрать любую из предложенных, а также выбрать мелодию из файлов, заранее скачав какую-то песню на телефон. Включить или выключить вибрацию будильника, а также включить или выключить возможность его отложить. Нажав «Персональный будильник», здесь можно еще настроить повтор, чтобы, к примеру, будильник звонил каждый день с понедельника по пятницу. Нажимаем на галочку, вот будильник сохранен. Если мы хотим его удалить, свайпаем вот так вот в сторону. Ой, нет, не свайпаем в сторону, зажимаем его и нажимаем на кнопочку «Удалить». Больше видео об этом устройстве вы можете посмотреть у нас на канале. А если у вас остались какие-то вопросы, обязательно пишите их в комментариях. Подписывайтесь, ставьте лайки и всего хорошего. До свидания.